ребята, соответственно, все волнуются очень. Я за них вдвойне и втройне. Поэтому будем рады, если вы будете поддерживать нас громкими аплодисментами. Итак, наш концерт будет состоять из двух отделений. Первое отделение – стихотворение «Басня». И второе отделение – проза с антрактом 10 минут. Ну и мы начнем. Приглашается на сцену первый выступающий Никита Деменюк со стихотворением Евгения Винокурова «Поединок». Встречайте. И когда мои ноги уже затекали, подо мной и щека моя тронула лед, высоко над собой, по вертикали, я увидел кружащийся самолет. Он заметил меня и все ниже и ниже стал спускаться. И вот уж почти что без сил. Ну дави, я тогда прошептал. Ну дави же на гашетку и крепко рукав закусил. То ли все же меня не заметил, то ли пренебрег и рывком надавил на штурвал, и как бог Саваоф на небесном престоле мне ничтожнейшей точечки жизнь рвал. И поднялся, и вышел опять на орбиту. Я заплакал. Мальчишка, убийца, сопляк! И за то, что меня не убил, за обиду, я поднял над собой замерзший кулак. Встречайте, Татьяна Победина, собаки Качалова, Сергей Есенин. Джим на счастье лапу. Такую лапу не видал я сроду. Давай с тобой полаем при луне на тихую бесшумную погоду. Дай, Джим, на счастье лапу мне. Пожалуйста, голубчик, не лежись. Пойми со мной хоть самое простое. Ведь ты не знаешь, что такое жизнь. Не знаешь ты, что жить на свете стоит. Хозяин твой и мил, и знаменит. И у него гостей бывает в доме много. И каждый, улыбаясь, норовит тебя по шерсти бархатной потрогать. Ты по собачьей дьявольски красив, с такой милой, доверчивой приятцей. И никого ни капли не спросив, как пьяный друг, ты лезешь целоваться. Мой милый Джим, среди твоих гостей так много всяких, и не всяких было, но так. Что всем безмолвней и грустней сюда случайно вдруг не заходила, она придет, даю тебе по руку, и без меня в ее уставе взгляд, ты за меня, лизни ей нежно руку, за все, в чем был и не был виноват. Продолжает слюсарь Мирон Сергей Есенин «Исповедь хулигана». Наш самый маленький чтец. Встречайте. Не каждый умеет петь, не каждому дано яблоком падать к чужим ногам. Сие есть самая великая исповедь, которой исповедуется хулиган. Я нарочно иду нечесанным, с головой, как керосиновая лампа на плечах. Ваших душ безлиственную осень мне нравится в потемках освещать. Мне нравится, когда каменья брани летят в меня, как град рыгающей грозы. Я только крепче жму тогда руками моих волос качнувшийся пузырь. Так хорошо тогда мне вспоминать заросший пруд и хриплый звон ольхи, что где-то у меня живут отец и мать, которым наплевать на все мои стихи, которым дорог я, как поле и как плоть,
как дождик, что весной взрыхляет зеленя. Они бы вилами пришли вас заколоть за каждый крик ваш, брошенный в меня. Бедные, бедные крестьяне! Вы, наверное, стали некрасивыми. Так же боитесь Бога и болотных недр. О, если б вы понимали, что сын ваш в России самый лучший поэт! Вы ль за жизнь его сердцем не индивели, когда босые ноги он в лужах осенних макал? А теперь он ходит в цилиндре и лакированных башмаках. Но живет в нем задор прежней вправки деревенского озорника. Каждой корове с вывески мясной лавки он кланяется издалека. И встречает с извозчиками на площади, вспоминая запах навоза с родных полей. Он готов нести хвост каждой лошади, как венчального платья шлейф. Я люблю родину. Я очень люблю родину. Хоть есть не грусть и вовая ржавь. Приятны мне свиней испачканные морды и в тишине ночной свинящий голос жаб. Я нежно болен вспоминанием детства. Апрельских вечеров мне снится хмарь и сырь. Как будто бы на корточке погреться присел наш клён перед костром зари. О, сколько я на нём яиц вороньих, карабкаясь по сучьям, воровал! Всё тот же ли он теперь с верхушкой зелёной? По-прежнему ль крепка его кора? А ты, любимый верный пегий пёс, от старости ты стал визглив и слеп. И бродишь по двору, влача обвисший хвост, забыв чутьем, где двери и где хлев. О, как мне дороги все те проказы, когда у матери стянув краюху хлеба, кусали мы с тобой ее поран, ни капельки друг друга не погребав. Я все такой же. Сердцем я все такой же, как васильки во ржи цветут в лице глаза, стиля стихов злоченные рогожи, мне хочется вам нежное сказать. Спокойной ночи! Всем вам! Спокойной ночи! Отзвенела в тишине сумерек зари коса. Мне сегодня хочется очень из окошка луну. Синий свет. Свет такой синий. В эту синь даже умереть не жаль. Ну так что кажусь я циником, прицепившим к заднице фонарь? Старый, добрый, заезженный пегас. Мне не нужна твоя мягкая рысь. Я пришел, как суровый мастер, воспеть и прославить крыс. Башка моя, словно август, льется бурливых волос вино. Я хочу быть желтым парусом в ту страну, куда мы плывем. Геннадий Жуков. Утешение по лале. Не велено сказать, и вот я говорю, что вы хорошие, вы очень неплохие. Но Л и Р родного языка вы в детстве перепутали слегка. Услышав храм, вы повторили хлам, и ждете в хлам сошествия мессии. Любезные,
во хлам к вам не сойдет Господь. Вы хлеб сносили в хлев, вы лили кровь в креницы, вы рвали плоть с молитвой о любви, вы спутали давать с дарить, вам удавиться привычней во сто крат, чем удивиться. Страх заменил восторженное. Ах, я говорю, не спеться вам, но спится во хламе на крови. Не велено сказать, и вот я говорю, что жизнь бессмысленна, увы, но хороша. Жизнь хороша, и каждое мгновение, и больше не шиша. А там в конце и тело, и душа, лишь пар и прах, и это утешение. И я пришел, чтобы утешить мир. Утешься, мир! Нет в небесах прощения. Но прежде чем великое забвение охватит мир, изъеденный до дыр, вам жрать навоз и гной цедить из рек. Привидел Босх библейские кошмары, но Босх не Бог. Нет в Боге Божьей кары. Здесь проклят человеком человек. И я не добр, и зла я не держу. И вы хороши, вы очень неплохие. Вы ждали в хлам сошествия Мессии? Вот я пришел, и вот я ухожу. Продолжит Иганович Наталья. Автор взят у нас и само стихотворение из интернета, поэтому просто Мария. Весна. Весна сменяется летом, а зима цветущей весной. Ночь уходит с прохладным рассветом, солнце станет за полной луной. Так за каждым твоим поражением непременно появится свет, не в конце, а во время движения по дороге непрожитых лет. Все проходит, проблемы, невзгоды. От потерь не кончается жизнь. Обрети в своем сердце свободу. Если вдруг упадешь, поднимись, ты увидишь, что так же, как прежде, так же птицы поют за окном, так же солнце ласкается нежно ярко-желтым влюбленным лучом. Если в сердце возникнут сомнения, прогони их прочь навсегда, так поймешь, что любое твое поражение скорей – это шанс стать немного сильнее. Землюк Никита, Сергей Есенин. Шаганы. Шагане ты моя, Шагане, потому что я север, что ли. Я готов рассказать тебе поле, про волнистую рожь при луне. Шагане ты моя, Шагане, потому что я севера, что ли. Что луна там огромней в сто раз, как бы ни был красивший раз, он не лучше рязанских раздоль.
Потому что я с севера, что ли? Я готов рассказать тебе поле. Эти волосы взял я уже. Если хочешь, на палец вяжи. Я нисколько не чувствую боли. Я готов рассказать тебе поле. Про волнистую рожь при луне. По кудрям ты моим догадайся. Дорогая, шути, улыбайся. Не буди только память во мне про волнистую рожь при луне. Шагане ты моя, Шагане. Там на севере девушка тоже. На тебя она страшно похожа. Может, думает обо мне. Шагане ты моя, Шагане. Джумабаев Валерий, Эдуард Оскарович. Когда мне встречается в людях дурное? Когда мне встречается в людях дурное, то долгое время я верить стараюсь, что это, скорее всего, напускное. Что это случайность, и я ошибаюсь. И мыслям подобным ища подтверждение, стремлюсь я поверить, забыв про укор, что лжец может просто большой фантазер, а хам он, наверное, такой от смущения, что сплетник, шагнувший ко мне на порог, возможно, по глупости разболтался. А друг, что однажды в беде не помог, не предал, а просто тогда растерялся. Я вовсе не прячусь от бед под крыло, и ныне тут мерками следует мерить. Ужасно не хочется верить во зло, и в подлость ужасно не хочется верить. Поэтому, встретив нечестных и злых, нередко стараешься волей-неволей в душе своей словно бы выправить их и попросту отредактировать, что ли. Но факты и время отнюдь не пустяк. И сколько порой не насилуешь душу, а гниль все равно невозможно никак. Не спрятать, не скрыть, как ослинные уши. Ведь злого, признаться, мне в жизни моей не так уж и мало встречать доводилось. И сколько хороших надежд поразбилось. И сколько вот так потерял я друзей. И все же, я верить не брошу, что надо в начале любого пути с хорошей и только с хорошей, с доверчивой меркою к людям идти. Пусть будут ошибки, такое непросто. Но как же ты будешь безудержно рад, когда эта мерка придется по росту тому, с кем ты станешь богаче 100 крат. Пусть циники жалко бормочут, как дети, что, дескать, непрочная штука сердца. Не верю, живут. Существуют на свете и дружба навек, и любовь до конца. И сердце твердит мне, ищи же и действуй. Но только одно не забудь наперед,
Ты сам своей метке большой соответствуй, и все остальное увидишь. Придет.